Борода как будто ни к чему. Землой немного греет, защищает. Сам Пугачев, убийца Баламут, был с бородой, хотя страшнее исчадия. Носили бороду Иуда и Ульянов, Кармарс и Фридрих Энгельс иудеи. Не безбородых, много бомжей пьяных, не носят бороду кастраты, также дети. Всем остальным по вере возмужания Господь дал отличитель для мужчин. Себя бесчестят бритвой и не жаль им, для лиц свои воры и палачи. Случилось, умер царь Наас язычник, с ним близок был еврейский царь Давид. Чтоб сожаление выразить, обычно шлют делегацию или послание МИД. Незрелый отпрыск, злое наущение от слух его коварных и слепых. Полбороды обрили, и возгорелось мщение. Амаликитян уложили в гробы. Слух обесчестил глупый царь Амнон. Унизил необычно, дико, очень. Давид их отослал сидеть в Иерихон. Да отрастут там бороды, как урожай под осень. Антихрист, русский богохульник Петр, кромсал, рубил и резал бородатых. Прошло 300 лет, как выродок уж мертвых. За бороду две дани мужики не платят. Женоподобное обличье закрепилось, и ересь блудодейная в крови. Цари и священники с тех пор усердно брились. Нам обличитель иудей раввин. Арабы, мусульмане с бородами, лжехристиане... На иконы посмотрите. Вы изнасиловали образ свой, рыдайте, разбейте и сожгите ваши бритвы. 27 сентября 2003 года.